Здравствуйте, уважаемые господа! Сегодня я вам представляю схему подключения трехфазного канализационного насоса. Как вы видите на схеме, вот сеть, три фазы, контактор, катушка на контакторе. Вот расключение после контактора. Выход с насоса один кабель силовой, второй кабель силовой и вспомогательный кабель. Здесь находятся выводы с термодатчика. Как видно на схеме, начало, концы электродвигателя. Вот здесь даже по цветам начало первой обмотки уходит на насос, выход с насоса, конец обмотки первой. Здесь также начало второй обмотки, конец второй обмотки зеленым цветом и красным цветом, начало третьей обмотки и конец третьей обмотки. То есть начало, конец. Здесь подключается начало. Вот первое на первую фазу желтый цвет, зеленый на вторую фазу и красный цвет на третью фазу. Здесь также концы обмотки. Здесь уже по-другому. Красный цвет на первую фазу, желтый цвет на вторую фазу и зеленый цвет на третью фазу. Здесь, получается, объединяется и расключено по две жилы на одну фазу. Вот видите, попарно подключены начало и концы в общую точку. Первая, вторая, третья фазы. Здесь подключен термодатчик. Схема собирается на катушку контактора. Здесь подается фаза от управляющего датчика. На А1 подается фаза. А если в данном случае здесь катушка 220, то здесь будет нулевой провод. Получается, нулевой провод уходит на термодатчик, на двигатель. Из двигателя выходит и подходит на второй зажим катушки этого контактора. Также подключается заземление. ПЕ, вот видите, заземление объединено и показано вот таким образом. Ну, здесь наглядно видно, что для удобства начало, концы отмечены по цветам и фазы. Номера жил, как здесь, номера жил отмечены 1, 2, 3. Вот. Здесь можно подать в ручном режиме
можно подать питание на катушку в автоматическом режиме. На этом все.